сегодня с вами была Полина, и сегодня я буду снимать первое подшопа Белку. Мне, когда мы ее купили, было очень рада, но мне ее недавно купили только. Сегодня, это, сегодня 13 грудня, просто так купили мне ее. Она стоит 69 гривен, так, что мне ее купили за 54 гривны, потому что у меня есть карточка с Мика. Ну, Давай об этом не будем, буду рассказывать. И давайте начнем уже снимать. Ну, давайте. Ой. Так, давайте начнем о коробке. Она мне уже разорвалась, потому что когда я шла, я чуть-чуть приоткрыла, чтобы потрогать белку. Ну, она вот потом чуть-чуть, чтобы бумажку достать, она у меня уже вообще разорвалась хотела снять вам всю ну и получилось вот ее сама это тут как всегда на всех подшопах нарисована птичка потом цена ценник ихня ну это и потом ну потом она оформлена очень хорошо тут тут у нее так типа занавес Тут тоже. Тут собачка, не знаю, зачем так на всех делать. Тут кот какой-то. А тут сама специально для Это чтобы белка тут была. Ну вот и у нас... вот тут она где лежала. Сейчас я вам покажу ее без белки, а сейчас покажу с белкой. Ой, извините, вот она. Но... Сейчас покажу с белкой. Так, вот так вот, и вот так вот. не выпадай. Вот она. Ну, вот <соспит> тут давайте сейчас ее выложу. тут, тут всегда всех подшопов. Там я смотрела у Виталины Костюри на видео. Просто с ней подружки так. И если меня смотрит э Виталина, то привет. <соспит> ну, тут, ей, тут они всегда под низом. У всех почепов, а как у Виталина покупала она, что у нее там была э, срачоска, там у нее была карточка еще и это. Тут в таких простых почепов такого нету. Вы это знаете, если собираете подшоп? Так. Ну, тут всегда есть вот, вот эта бумажка и вот это. Да, белая нас не интересует бумажка, так что давай... Давайте раскроем эту. Сейчас, одну минуточку. Просто у меня нету подставки, как у Виталины Костюльной. Ну вот, мы раскрыли. Так. Ну, вот мы раскрыли бумажку. Ой, вас не видно, наверное. Ну, вот. Так. Извините. О, тут для начала О, он написано на шоп. Панда и ящерица, потом я забыла, как это, потом собака. Потом у нас описано все, что можно купить. Ну, ну вы знаете, короче, блайс, потом одежда ее, потом, ой, тут... Че, я потом тут, сейчас, вот, тут Но у нее, что это? А, пшикалка, бантик, очки, бантик еще один розовый. Побольше. Цветочек. Ой. Потом такое зеркальце с мой... Ой, не посп... С этой такой маленькой тумочкой. а Потом что ну, тут такое? А, духи. Потом еще одни духи, если не ошибаюсь. А, это для... для животных. Эм, для подшоп. Потом сама пеппер. Вот, не знаю, вот назвали ее пеппер клак. И тоже, не знаю, короче. Мишка, это какая-то звездочка. Ну, не звездочка а какая-то, не знаю. Потом тут идет Минки, Зои и тортик. Потом... и тортик. Потом тут такой домик, тут идет Панда, потом напиток, корзинка. Эм, потом весь домик и такой котик. Кстати, у меня есть такой большой котик. Я вам на конце видео покажу. Ок, ок. Так. Потом... И потом мы видим, что тут... Ой, Зои с домиком. Эм, вот тут и тут еще и видим... Эм, такой, как-то крем или что это такое. Эм, это крем, да, зеркальце потом расческа фен и собачка принцэ а принц истории Джеймсон я помню такое смотрела такое видео а в домике тоже и аксессуары похоже идут если не ошибаюсь ну видите сами не буду уже говорить даже расческа идет так потом тут Зои опять с ванкой и Минки тут расческа идет, потом не знаю, что это такое. Это пшикалка. Шампунь, мочалка, зеркальце, мыло. Так, да, это мыло. Фен, минки, ванночка и Зои. я уже говорила. Тут образ, а тут уже ой, этот, этот как там его? Соль, соль, Сыну его зовут, не помню, как он этот. Кто он. Фотоаппарат тут идет, потом телевизор и внутри, ну, и программа тут Pet Shop написано. Вам не очень видно. Потом шляпка, потом это гитара, скрипка. А, я не знаю, это что. Гитара или... А, гитара, похоже, если не ошибаюсь. Потом пеппер. И звездочка и диктофон. Это, да, это пепперзвук. Только тут обратите внимание. Тут она без розового, а тут она с розовым. Она какая-то необычная. А на второй, как всегда, в стороне мы видим... Э, мы видим э, Пенни. Панду. Потом ящерицу Винни. Э, лебедя, потом акулу, э, собачку, э, еще собаку, потом потом э, ну собаку потом Зои, э, Сойла, потом э, ой потом дятла, это какой-то такой, не знаю, короче кто это кошку моя подушка такая, кстати, есть и виталины, если я не ошибаюсь, золотая рыбка, медведи, олень, тигр, потом а тут собака и ее маленькая, это тоже мама и это, а тут мама и ее дочь, и тут тоже дочь. Тут, а еще аксессуар подушка тут, а тут, а тут у нас мы видим зубная щетка и паста зубная потом белочка у меня кстати почти такая же только с радугой потом на них есть к ним напитки идет и бантик на взрослый и малыш потом кролик и малыш на большом кролике бантик и малышу ремушка а тут не этот ну с бумажкой мы закончили давайте мы приступим к к самому подшопу. почеп Подшоп, сделал он не искусственный а настоящий о, хвост большой очень радужный э, тут э, он зеленый э, желтый и розовый Тут, а тут вот на конце такое фиолетово-розовое. Вам тут оно фиолетовое на самом деле, но вам видно как фиолетовое. Сейчас. Вот, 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 вот я поймала. Вот. Видите? Не фиолетовое. Вот. А потом, а потом. О, вот. Челка, челка такое полочелка. Тут желтое, зеленое и розовое тоже идет. Ушки. И глаза. Ну, носик такой, ну, фиолетовый тоже. Он тоже роз, кажется, фиолетовый, вот, видите. А, потом глаза. Они, они у нее розовые и светло-розовые вверху. А, ой, глаза сами, ресницы. Не знаю, ресницы ни у кого, ни у кого качопа не было из моих. А, потом, потом лапы. Её. Сюда можно, кстати, что-то всунуть. Потом, ну, само тельце у нее розовое. И, и, ну, на этом всё. На этом у нас видео закончено. Вот она вся сама. Ну, тут у нее уже шесть, как вы видите, на хвосте всегда. ЛПС знак. Ну, вот. На этом наше видео подошло к концу. Вместо вами прощаюсь. Пока! Пока.